Всем привет! Вы на канале World Modern Agricultura. Полная реставрация старенького автомобиля УАЗ-469. И в этом выпуске мы рассмотрим довольно-таки интересный проект из города Барнаул. Умелец приобрел у соседа за небольшие финансовые сопровождения старенький автомобиль ГАЗ-69, который простоял 30 лет без движения, и решил полностью восстановить данный агрегат. Как вы видите, сразу после приобретения данного аппарата приступил к реставрационным работам над автомобилем. С кузова автомобиля была снят двигатель и рама, которые отправились на ремонтные и лакопокрасочные работы. С помощью сварочного оборудования кузов был практически полностью весь переварен, загрунтован и окрашен. Сделано все по максимально до идеального состояния. Кузов подготовили в специальном помещении. Все это дело окрасилось, и вышел он как только с конвейера. После чего элементы были обернуты пленкой, чтобы предотвратить какие-то нежелательные сколы. После чего был произведен и ремонт и дефектовка всей ходовой части автомобиля, а точнее ремонт заднего и переднего редуктора автомобиля. Был произведен полная замена подшипников и кулаков автомобиля. Мосты сами были отпескоструены до голого металла, после чего украсили. Сам силовой агрегат автомобиля был практически полностью откапитален. Заменена гильзопоршневая группа, вкладыши, кольца и шлифовка головки блока цилиндров, замена колпачков и притирка сёдел клапанов. После чего все эти элементы были отпескоструены и приобретены новые элементы для ходовой части. Заменены были сальники, крестовины и многое другое. После чего началась долгожданная сборка. Раму перетянули в теплый блок, где началась настоящая эпопея по сборке данного автомобиля. На место рамы установили мост, рессоры и приступили к установке двигателя внутреннего сгорания. С помощью лебедки двигатель установили на свое законное родное место вместе с коробкой передач и раздаткой. Проведены новые были шланги, установлены новые сайлентблоки и многое другое было проведено по автомобилю. После чего наступил момент установки самого кузова, который довольно-таки неплохо себя показал. Кузов установили на родное место вместе с остеклением и двигателем. Установили каркас, установили новые приобретенные шины R21 бескамерные. Приобретен был тент, и в результате автомобиль был полностью восстановлен. Вы были на канале World Modern Agricultura. Не забывайте подписаться на канал и прокомментировать данный ролик. Всем пока, до новых выпусков на канале. Вы были на канале World Modern Agricultura. С вами был Арнольд. Всем до новых выпусков на канале.